Семейные пары медиков, эстафета Знамени Победы, курсы якутского языка для жителей поселка Махсагалох, подготовка к зимнему турсезону на Ленских столбах и фестиваль «Музыка на вечной мерзлоте» в городе Покровске. Смотрите в этом репортаже главные новости из Хангаласского улуса. В прошлом году в Хангаласский улус прибыли более 30 медицинских специалистов. Среди них есть даже семейные пары. Так, в заречное село Титабя переехала семья из Якутска, а молодая пара медиков из Республики Дагестан начала работать в медицинских учреждениях поселка Махсагалох и города Покровск. В селе Титабя с населением около 700 человек с прошлого года в местной амбулатории работают Семен и Акулина Никифоровы, семейная пара медиков. Семен – врач общей практики, Акулина – акушерка. Ранее они никогда не жили в деревне, но решили кардинально изменить свою жизнь и принять участие в программах «Земский врач» и «Земский фельдшер». Семен ежедневно принимает от 5 до 20 пациентов и уже составил свое представление о болезнях местных жителей. Много больных с хроническими заболеваниями. Хронических бронхитов много у людей, потому что условия такие у нас. Холодно. В деревне все там улицы работают. Долго не хотят лечиться. Очень долго ходят с кашлем, с высоким давлением. Потом обращаются уже, когда уже совсем уже не в моготу. До переезда Никифоровых сельчане несколько месяцев оставались без врача и акушерки, принимала только медсестра. Теперь же для них большая радость. 2 новых специалиста, которые по условиям программы обязаны проработать здесь 5 лет. Высокую оценку я бы поставил. И днем и ночью мы звоним, спрашиваем, консультируемся, что, какие лекарства давать. Наследник не остался в долгу и обеспечил Семена и Акулину двухкомнатной квартирой в новом общежитии для молодых специалистов. Ага, вот наш дом, двухкомнатная квартира, наша кухня. И это зал у нас. Квартира благоустроенная. Также в Хангаласский улус приехала еще одна семейная пара – молодожены из солнечного Дагестана Тагир и Саният Абдулкеримовы. Они прибыли на работу прошлой осенью, практически сразу после окончания медколледжа, где познакомились и в прошлом году сыграли свадьбу. Тагир работает на станции скорой помощи в городе Покровске. Ранее в Дагестане у него был опыт работы в хирургическом отделении ассистентом хирурга. Он работает фельдшером линейной бригады. Работаем сутки через 2. Очень хороший фельдшер, обучен, показал себя профессионально, влился в коллектив очень хорошо. Саният устроилась участковой медсестрой в Махсагаловское отделение. Коллектив и пациенты тепло приняли ее, постоянно интересуясь о ее родине. Им очень интересно. Им прям вообще, они даже спрашивают, как там, что. Кто-то побывал в Дагестане, они прям говорят, ой, мы там были, там были. Ну, очень хорошие пациенты. Да. На данный момент укомплектованность врачами в Хангаласской центральной районной больнице составляет 85%, средним медицинским персоналом 97%. Есть нехватка специалистов в селах Хаточу, Титары, Синск и Катылджура, Чапаево и Красный ручей. Эстафета Знамени Победы достигла Хангаласского улуса. Торжественная передача Знамени Победы от Намского района к Хангаласскому состоялась на границе с городом Якутском. В течение 3 дней 8, 9, 10 февраля Знамя Победы посетило все муниципальные образования улуса, а 11 февраля было передано Горному району. В день прибытия Знамени Победы в городе Покровске состоялось торжественное открытие Года Победы и мира. Руководством района уже сформирован план мероприятий на этот тематический год. В первую очередь, конечно же, реставрация наших наших памятников во всех наследах и особенно в городе Покровске. Также в этом году мы выиграли Попомиев свидетельство для проведения именно спартакиады для ветеранов пенсионного возраста нашего района. В этом году как раз будет молодежная спартакиада Самоголову 10-й раз, которая именно акцент сделан на нашу победу в Великой Отечественной войне.
В поселке Махсагало, где преобладает русскоязычное население, недавно открылись курсы разговорного и якутского языка для всех желающих. Занятия проходят на базе поселковой библиотеки. Ее заведующая Ольга Лысенко является инициатором открытия этих курсов и также является одной из обучающихся. Ранее она уже предпринимала попытки открыть подобные курсы. Первая попытка была у нас это в 1990-х годах. Курсы были, но они были недолгие. Преподаватель у нас уехал. В этот раз удалось привлечь в качестве преподавателя Марину Македонову, филолога по образованию. 2 раза в неделю в вечернее время она проводит занятия по собственной программе. Библиотека предоставляет словари и разговорники, а в конце каждого урока происходит закрепление материала через произношение якутских слов вслух. Диалект. Дома. Хорошо. Светлана? Пока наш курс рассчитан где-то на 3 месяца, и мы вот за это время должны получить азы, да? Воспринимать на слух слова, понимать, учиться употреблять в речи, и вести разговор. Курсы посещают в основном женщины разных возрастов и профессий. Среди них есть учителя, бухгалтеры, пенсионеры, есть даже мама с дочерью. У каждой из них своя причина изучать якутский язык. Я выросла с 2 бабушками-якутками. Бабушка и прабабушка дома всегда разговаривали на якутском языке. На данный момент в семье остался последний носитель якутского языка, моя бабушка, бывшая глава села Бестях. Я пришла, чтобы язык остался в семье, пришла подтянуть азы, научиться правильно строить диалог. Еще одна обучающаяся, учитель русского языка и литературы Елена Сергеева, тоже решила подтянуть свои знания якутского языка из-за своих корней. Она является потомком государевых ямщиков, которые издавна известны тем, что свободно говорят на языке саха. И еще самое главное, что чем больше языков ты знаешь, тем ты богаче становишься душой, мыслями и, конечно же, продвигаешься как-то вперед. И мы живем в Республике Саха-Якутия, это наша родина. Я считаю, что мы должны знать. Курсы стартовали в январе, и это пока что 4-е занятие. Тем не менее, слушательницы уже замечают прогресс. Более того, они даже предлагают темы для изучения, например, термины якутской кухни. Кроме того, в рамках обучения планируются встречи с якутскими писателями и поэтами. Также выезд в Сахатеатр для просмотра спектакля на якутском языке. На Ленских столбах активно идет подготовка к новому зимнему туристическому сезону. В этом году жители и гости республики смогут насладиться новой обустроенной экологической тропой протяженностью 2600 метров. На пути к вершине их ждут 9 площадок для отдыха, каждая из которых предлагает уникальный и неповторимый вид на окружающий пейзаж. Как и в прошлом году, компания-партнер «Орион» создаст ледовый каток и установит ледовые и снежные скульптуры, а также обновит подсветку скал, которая станет более продолжительной и разнообразной по цвету. Кроме того, в этом году впервые будет проложена автотропа, ведущая к скале академика Никиты Соломонова протяженностью 6 километров. И новой фишкой этого зимнего сезона у нас появилась автотропа протяженностью 5-6 километров прямо у подножия Ленских столбов. Вы там можете прокатиться на своем личном автотранспорте и раскрыть для себя новую панораму с новой стороны наших прекрасных Ленских столбов. В детской школе искусств города Покровска прошли мастер-классы и концерт классической музыки, организованный участниками 2-го республиканского фестиваля «Музыка на вечной мерзлоте». Фестиваль посвящен увековечиванию памяти первого президента Михаила Николаева, который активно поддерживал музыкальное образование с раннего возраста. Организатором фестиваля является автономная некоммерческая организация «Камертон», возглавляемая якутянкой Ириной Дагуевой. Сама Ирина живет в Москве и работает артисткой симфонического оркестра «Русская филармония», но не забывает о своей малой родине. Ранее она совместно с другими выпускниками Высшей школы музыки Якутии проводила фестиваль «Виват Альма-Матер», а с прошлого года работает над фестивалем «Музыка на вечной мерзлоте». Получается, особенность нашего фестиваля в том, что это классический фестиваль, который проводится именно в вузах нашей республики. В прошлом году это был 1-й фестиваль. Мы съездили
Горный улус, село Бердыгистях, и Барагонцы, Усть-Алданские улусы. Но тогда у нас были только концерты. И в этом году мы посетили Намский улус, мы были там в понедельник. И вот сегодня мы в Покровске, в Хангаласском улусе. В этом году помимо концерта участники фестиваля также провели мастер-классы. В течение 2 дней в здании детской школы искусств проходили занятия по игре на кларнете, фортепиано и скрипке. Мастер-класс по скрипке вела уроженка Покровска Екатерина Рахимова, единственный музыкант из Якутии, преподающий в Центральной музыкальной школе при Московской государственной консерватории имени Чайковского. Покровск, с одной стороны, он все такой же, да, родной мой город. А с другой стороны, он, конечно, растет, развивается, да, появляется много домов новых, как-то становится краше, больше. Вот, тоже это очень приятно. Визиту Екатерины Рахимовой в Покровск особенно радовалась ее мама Галина Рахимова, которая также является ее первым музыкальным педагогом. Галина до сих пор ведет класс скрипки в Покровской детской школе искусств. Именно для ее воспитанников ее дочь Екатерина провела мастер-классы. Вообще мне нравится мастер-класс, когда приезжают педагоги и работают, и что-то узнаешь новое. Мне всегда как-то нравится. Тут еще своя дочь занимается, и так что можно, не боясь, спросить что-то у нее, вот, где-то пошутить. Конечно, эмоции, и радость, и волнение. И хочется, чтобы она подольше здесь была. 2-дневные мастер-классы завершились концертом классической музыки с участием приглашенных музыкантов и воспитанников детской школы искусств. Прозвучали произведения как иностранных и российских, так и якутских композиторов. Стоит отметить, что участие Екатерины Рахимовой в фестивале «Музыка на вечной мерзлоте» стало возможным благодаря поддержке фонда первого президента Михаила Николаева.